Добрый день. Сегодня хотел бы осветить такую жалобу, как хронический кашель, сухой кашель. Есть несколько пациентов у нас, которые пришли с запросом о том, что им тяжело вдохнуть. Если это взрослые люди, значит, у них хронический приступообразный кашель, хронический бронхит. В этих вариантах мы для себя, опять же, нужно понимать, что, хорошо знать анатомию, физиологию, патологическую физиологию, то есть как протекает болезнь, что является пусковым механизмом в этой болезни. Когда у человека есть кашель, это раздражение слизистой бронхов. То есть в бронхиальном дереве наших легких скапливается какая-то мокрота, которая в силу разных причин не может нормально отходить. И человеку приходится длительно ее откашливать для того, чтобы она кашлевым толчком из легких выходила. Поэтому, конечно, в каждой ситуации отдельно нужно разбираться. Если есть такой хронический кашель, первое, что делается, это, конечно, муколитики, то есть подбираются препараты, которые разжижают мокроту. Вторым элементом, опять же, мы смотрим, насколько адекватно работают дыхательные мышцы. Опять же, грудобрюшная диафрагма, межреберные мышцы. Насколько у человека адекватен вдох. Потому что, опять же, кашель – это судорожное сокращение, опять же, грудобрюшной диафрагмы. И бывают такие состояния, когда человек настолько избыточно в момент кашля сокращает грудобрюшную диафрагму, что она входит у него в такой спазм, что она начинает реально болеть. И люди испытывают боль в эпигастрии, вот здесь, или в области ребер, реберной дуги, там, где крепится грудобрюшная диафрагма. Поэтому начинаем мы с подбора препаратов. Конечно, первое – это муколитики. Второе – мы выясняем, какой агент поселился у человека. Это, как всегда, это 5 классов наших нелюбимых паразитов. Это вирусы, это грибы, это простейшие, это бактерии. Гельминтозы в легких бывают, конечно, потому что есть такая большая неприятность, как цистоды, это гельминты, которые образуют капсулы. Это бывает крайне редко, скажем, очень редко бывает. Поэтому основных это 4 фактора: грибы, вирусы, бактерии, простейшие. Значит, либо мы отправляем человека на исследование мокроты, либо после исследования, значит, методами прикладной кинезиологии мы подбираем препараты, именно те препараты, которые будут человека восстанавливать. Не просто тыкать пальцем в небо, а мы с помощью мануального мышечного теста подбираем препараты, которые максимально восстанавливают мышечный тонус, то есть улучшают контроль нервной системы за телом. И, конечно же, поддерживающие препараты, витамины, микроэлементы, аминокислоты. Иногда применяются БАДы. Допустим, очень хорошо себя зарекомендовали препараты фирмы Витаукт. Такой отличный, значит, у них есть препарат, называется Хидера Хеликс. Это жидкий, опять же, муколитик, который хорошо растворяет мокроту, и мокрота легко отходит. Скажем, мои пациенты были мне искренне благодарны, когда, значит, семейная пара, значит, жена очень сильно жаловалась на мужа, что он храпит ночью и кашляет, что, говорит, вообще спать не дает.
После подбора препаратов через 2 недели, значит, ночной кашель практически ушел. Приступообразный кашель тоже ушел, то есть он стал подкашливать, но намного меньше. И сейчас мы, в принципе, как бы почти уже побороли все это дело. Поэтому еще раз, резюме. В этой ситуации нужно очень как бы плотно разобраться. Во-первых, мокроту нужно разжижить, потому что вот если брать опять же пример нашей семейной пары, которая пришла, на первых этапах, то есть первые дни после применения муколитиков, у него отходила очень плотная густая мокрота, которая, в принципе, провоцировала вот эти кашлевые приступы. И как только мокрота стала жиже, приступообразный кашель закончился. Второе – это выяснить, какой это агент, то есть это грибы, вирусы, это бактерии, и подобрать препарат конкретно под данного возбудителя. Третий момент – это поддерживающая терапия, которая облегчает иммунитету борьбу с данным агентом. То есть мы помогаем человеку, помогаем организму выстроить борьбу с каким-то агентом, с грибами, вирусами или простейшими тежами, таким образом, чтобы организм максимально быстро очистился. И четвертый элемент – это мануальные техники для улучшения работы, опять же, грудобрюшной диафрагмы, усиления кровотока в легких, усиление сократительной способности межреберных мышц для того, чтобы вдоха было больше и человек не испытывал гипоксию. Потому что одним из элементов, вот, с чем приходят люди, это выраженная слабость, это нарушение сна, бессонница, когда человек испытывает очень чуткий сон. А проблема в том, что в состоянии гипоксии мозг не может уснуть. Он боится заснуть, потому что боится, что не проснется. В момент, когда мы спим, у нас оксигенация, то есть у нас вдох становится намного меньше. Дышим мы меньше, и мозг погружается, как бы вот, засыпает. И для того, чтобы была адекватная оксигенация, для того, чтобы было адекватное количество кислорода в крови, нужно увеличить вдох. И этим как раз занимается мануальная терапия. Так что в этих состояниях мы тоже можем нашим пациентам как бы оказывать очень достойную помощь. Конечно, чем дольше человек ходил в этом состоянии, чем дольше он находился в этом состоянии, тем дольше нам. Потому что иногда бывает так, что инфекции бывают многослойные. То есть, с одной стороны, человек перенес ковид и его не долечил. К ковиду присоединилась, там, допустим, грибковая инфекция. Человек там проживает или работает в условиях, где у него есть вот эта грибковая инфекция, допустим, там черная плесень на стенах. Вот. Или есть постоянный контакт с животными, когда человек может от животных заражаться простейшими. И они тоже попадают в легкие из-за того, что иммунная система ослаблена. Поэтому обращайтесь. Это состояние поддается коррекции. Оно в течение непродолжительного времени, может быть 2, может быть максимум 3 месяца даже в таких сложных ситуациях. И мы возвращаем людям адекватное качество жизни, возвращаем им счастье в жизнь, когда он живет и радуется, и не кашляет. Спасибо. Подписывайтесь на наши социальные сети. Оставляйте комментарии. Буду рад ответить на ваши комментарии. Спасибо. До свидания.